Ну чё, радость моя прилетела? Да, с утра прилетала. Кормов не было в 9 утра. Потом я насыпала, их 2 прилетало голубя. Но голубь и голубка. Вот. Потом вот я насыпала, а теперь я вот смотрю, любуюсь на вот этого гостя. Вот. А воробьи уже перестали прилетать. Видно, корма у них есть. И они ко мне перестали сюда захаживать. Крышку кондиционера я помыла, когда был дождь. Вот. Ну, голуби хорошо, приятно, что голубь мира прилетает, значит, будет мир в нашем доме. Вот, прилетает, здоровается с утра со мной. Да, да, мой хороший. Он, видишь, вообще не боится. Он видит, что я тут стою, с ним разговариваю, но он как ноль внимания на меня. Вот. Машины ездят, но вообще очень мало людей, мало транспорта, коронавирус. Мы все на карантине. Мало кто работает, учебные заведения все закрыты, торговые центры. Вот, ну, почта работает, я знаю, то не полный день. И работают продуктовые магазины. Ну, сказать, что сильно подорожало, я не могу продукты. Ну, имеются факты, что-то дорожает. Овощи, фрукты дорожают по сравнению с тем, что было. Ну, наверное, по весне так и должно быть. Ну, у меня здесь вот на подоконнике столетник. Ну, а голубь уминает крупу. Вот. Ест. На улице много мусора. Вчера еще нашел снег. Прям с метелью. Было очень холодно. Небо было черное. А сегодня уже небо голубое. Вот красиво. Ну, выходить нельзя, гулять нельзя. Вообще никуда ходить нельзя. Кроме вынести мусор за продуктами. Вот. Ну, стекло я мыла, но немножечко после этого дождя, мокрого снега. Уже немного и грязные стекла. Вообще я мою. Люблю чистоту и порядок, да? Вот смотрит на меня, смотри. Уминает, это крупа, это кукурузная крупа. Да. Ешь, никуда не денется, так и буду насыпать вас, подкармливать. Раз прилетаете ко мне, что ж я сделаю? Ну, а здесь наш район. Машина стоит, коттеджи. Вот. Тут балкон. Ой, не балкон, а на подоконнике еще один мой цветок. Что я сделаю? Здесь я покрываю клеенкой цветной, потому что этот белый подоконник, он, ну, как сказать, грязь быстро въедается. Потому что окно все время настежь. Зимой часто открываем, и сейчас. Ну и живые цветы. Так что у нас уже 12, по-моему, 12 смертельных случаев в Казахстане от коронавируса. Ну, не знаю, выживем ли мы. Ну, будем надеяться, что выживем. Пить горячую воду, выходить в маске, носить маску, шарахаться от тех, кто кашляет и чихает. Прям бежать, чтобы пятки сверкали, чтобы не заразиться. Ну, наш город стоит на холме, и у нас хорошо выветривается все. Нет стоячего воздуха. Ветер гоняет в нашем городе. И у нас мало заболевших. Это те, которые прилетели из московским самолетом. И вот они привезли нам, их сразу забрали. Кого на карантин, кого, значит, на лечение, и все. И уже давно никто новых не было заболевших. Именно в нашем городе. 11 как было, так 11 у нас и есть. Тьфу-тьфу, не сглазить. Вот, ну, люди, надеемся, что жизнь будет продолжаться. Вот мой красавец, да. Не бойся. Нет, ты не бойся, я не обижу. Ну, и там собаки живут тут на стоянке. Тоже я ношу им поесть. Бегом туда, бегом обратно. Ну и всем пока. До новых встреч. Пока-пока.